Здравствуйте. Хлопці, можна... в, ви з нами, ви з нами їдете, так? Да? Да, да. Все, здравствуйте, здрастуйте. Мене звати Тимур, все нормально. Я Тетяна. Довеземо вас в цілості і безпечності. Ну, треба якось морозильну камеру ну, шо, Зараз допоможемо. Хлопці захопить. Симон! Що? Давайте. Вам нормально, да, нам ці всі звуки, то що. Вже устала? Давайте, давайте, давайте. Это да. кушай. кус. Песик остается один. Котик, котик тоже остается. Нужно, короче, найти им хозяев. Тикток, это дуже-дуже важливо. Бачите тут. Гепает, гепает. Далашный песик. Может, я, мы, мы, его заберем, если кто-то его согласится забрать. Зуд, да? Ну сейчас, да. Скажи, да, что пожалуйста. собаку делать? то Ну давайте, а, мы, а, как мы сможем потом сюда приехать ее забрать? Ну, вратали, я ж буду. сейчас она прибежит сюда. Да, мы же. Да. Це, кушай, кушай, дружище. кушай, кушай, все нормально. Кушай. А вот еще котенеточка. Ти моє солоденька. Отак от і живемо. Хлопці, дівчата. Борівська Андріївка. Йдуть запеклі бої тут неподалеку. Бачите, війна зовсім, зовсім поряд. Дуже жалко людей. Навіть не уявляю, як їм тяжко все це переживати пляха-муха. Вертолеты, дроны, все Бабусик, ты что, добрая собака? И ты, и котик Все, вас оставляют одних тут Котики, бабусики Впереди зима холодная Вы же не выживете Хороший. Вода замерзла. Как чого ты пьешь? Котейки голодні. Прикинь, коты хавають собачий корм. Не трогай, не обижай, кузить. Кузьмич, не нужно. Ты же хороший мальчик. Ми тебе теж спасемо. Не переживай. І Коцю спасемо, і тебе спасемо. Ребята, інстаграм, тікток, хто в мене дивиться. оце собачка, Бориска Андріївка, можете на карті подивитися, як це близько до, до фронту і як це. Тут пролітає, подалеку, треба врятувати цих двовижних тварин. Так що, якщо буде можливість, будь ласка, пишіть, я обіцяв, приїду за ними. Тебе забрали, зелено, тепер серу треба забрати. Иди сюди, Кс -кс -кс. А тихо, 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 тихо. Тихо, маленько, тихо. Ти, говорю, все, не спорить, как красиво. Все, ти йдеш з нами. Так, теперь Харьковчане. У меня дома две кошки. Объясняю. У меня и так много кошек. Вот. Э, в Харькове. А там самые хорошие руки, она с боевых действий. Кошка с боевых действий. Объясняю. Поэтому давайте найдем... Ой, ты какой красиво. Да нет, нет, все, ты едешь со мной, ты красивая. Ты мне понравилась. Э, ставлю себе на передержку, но у меня... Там очень жестко. У меня, тут, у меня дома две кошки и так есть. Поэтому, ребят, давайте. Надо забрать кицо. Тут, тут бехают жестко. Что с Кузей делаем? Скажите, да может, мы хорошим людям его передадим? Да-да, мне это самое. Не жалко же. Да жалко, ну а что из ее квартире не дают так. Я понял. Я сама... Забирай эту кошку, я понял. Мы, мы, ему найдем дом. Не судите эту женщину, потому что мы, мы тут для того как раз таки она и попросила, чтобы найти ему дом. Давайте найдем ему дом. Да, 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 да. Да, все, Кузя, все нормально. Давай, пока, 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 пока. Мы тебе найдем дом, мы тебе найдем. Что ты гавкаешь? Что ты гавкаешь? И тебе и соседу тебе найдем дом. Надо сначала найти дома.